5 причин завести кошку. Кошка будет охранять вас везде. Она будет следить за тем, чтобы с вами ничего не произошло. Кошка не даст вам проспать. Она лучше всех знает, что вам пора вставать в 6 утра. Кошка – отличный психотерапевт. Она всегда выслушает историю о том, как прошел ваш сложный день. Кошка – лучшее снотворное, ведь ее мурчание помогает хозяину лучше расслабиться и быстрее уснуть. Ну и, конечно же, кошка – это лучший друг. Она всегда составит вам компанию, и с кошкой вы никогда не будете одиноки.